Так, всем здравствуйте! Сегодня у нас вот такой вот костерок. Маленький. Вот такой вот. Я его весь покажу. Так, сегодня еще у нас такой сюрприз. Это горбуша, которую я купил, отмыл. Потом, вон, видите, это добавил там приправы для картофеля, что ли, и залил этим соевым соусом. Смотрите, как красиво. Вообще уникально, уникально, уникально. Просто уникально. И костер классный, и солнце садится, такой сансет, закат. А вон там, смотрите, что творится. Как красиво, красивое облако какое, а. Просто фантастично, очень фантастичная вот эта вот штука. Что прям, а вон там еще луна, месяц. Вот, у нас здесь вот, я здесь на пляже у нудистов, здесь пара нудистов тусовались, короче, ушли, и мне сказали, вон у нас там костер. Я, короче, такой, поговорили мы там, у нас была сессия с профессором, с такой заруба, прям заруба такая, по поводу, да, международных отношений. Была знатная заруба, мы так, причем, так зарубились, как-то так. Ну, что хорошо, что мы не ссоримся, мы как-то так порубились такие, раз успокоились, как-то уже научились рубиться, скажем так, цивилизованно, то есть без какой-то там негатива против друг друга, то есть я понимаю, что у нас разные основания, он понимает, и у нас как-то все нормально. В общем, тема была по поводу Донбасса. Мы там, в самом деле, я вбросил кость как-то так. С одной стороны, вроде как бы не специально, с другой стороны, кто его знает, там подсознательно, может быть. Я понимал, что он явно ответит, но, как сказать, просто там я по поводу, ну, просто что-то там начал объяснять по поводу всех вот этих вещей, которые возникают, когда... я сейчас вспоминаю, что я объяснял. Я объяснял по поводу... У нас есть теоретик, не буду его называть, но он очень хорошо рассказывает. Я объяснял, что он занимает такую более жесткую позицию, и что Россия могла быть решительнее. И объяснял, что он в самом деле занимает позицию такую, как сказать, оперативно, скажем так, оперативно-тактическую, оперативно-стратегическую, скажем так, военную. А есть еще позиция, которая более целостная, с политикой. То есть военно-политическая позиция, когда туда еще плюсуется с большим весом именно политическая составляющая, которая связана со стратегической безопасностью именно государства, страны. Вот. Потому что военная составляющая, да, каждый генерал хочет победить в сражении. А здесь вот, скажем так, политическая вещь, когда огромная ответственность на том же Путине, кстати, лежит, потому что понятно, что он президент большой страны, разные национальности, разный народ, и, соответственно, это огромная ответственность, на самом деле. Некоторые люди даже вообще этого не осознают, не понимают. И ему нужно очень целостную картину
иметь постоянно в голове и в планах, соответственно, чтобы принимать правильные политические решения именно в глобальном масштабе. Очень красивая луна, прям вот с этими облачками. Так, а там, да, там такой закат и как сказать, тоже так все порвано немножко, круто. Ну так вот, это моя идея в самом-то деле. И я согласен со своей идеей. Что самое важное, я согласен с собой. Да. Это интересно. Наверное, у меня с психикой все более-менее нормально, но это я так, я уже за неимением других людей, кому можно поставить диагноз, я уже себе диагноз пытаюсь поставить. Это интересно. На самом деле это один из показателей здоровой психики, когда ты себя пытаешься саморефлексировать, оценивать, как бы, скажем так, с объективных каких-то позиций. Ну, насчет объективных относительно меня я, конечно, не ручаюсь, потому что это так-то да. Я просто понимаю, как это все работает и как это может обманывать самое себя. Так, ладно, я вам покажу еще. Мне просто вот нравится вот это вот. Вот это мне нравится. Вот это. Очень красиво. Такое вот небо, висящее над Обским морем. Ну так вот, блин, оно же сейчас там сгорит. Ну пока еще нет, кстати. Нормально. Все идет по плану. Вот это вот вся горбуша, кстати. Из 3 кусочков. Ну так вот, она чуть-чуть потемнела, но вроде бы не так сильно почернела. Ой, я не знаю, мне почему-то хочется вот здесь снимать вот эту вот картину. Она, вот, на мой субъективный взгляд, очень красиво. С этим месяцем, который сейчас прям так садится на это. Прям на облако сверху. Прям фантастическая картина. Вон он. Все, прям в облако попадает. И как это? Вышел месяц из тумана, вынул ножик из кармана. Буду резать, буду бить, все равно тебе галить. Старая советская считалочка. Вот он вышел из тумана. Да, там, кстати, свирепствует дождь. Там прям так мощно свирепствует дождь. Ну, у меня, кстати, да, сегодня у меня там чувак этот голый ходит, пипец. Здесь история была, короче. Я стою такой, с профессором прощаюсь такой. Ему говорю, он чувак идет, он хочет захватить тот костер. Там нудисты ушли, вот этот костер, который большой. И, короче, я ему говорю, ладно, я такой пойду, а то он его захватит. Знаете, я был, как обычно, прав. Ну, я редко бываю неправ. Но когда я не прав, я обычно стараюсь все-таки признавать это, потому что надо быть честным. И, короче, так и оказалось. Я дошел до этого костра, сбросил сумку такой, рюкзак свой драный. И, короче, в 15 метрах поворачиваюсь, а он остановился такой и поворачивается и идет назад. Вот так, ребята, работает функция прогнозирования. И когда ты что-то сечешь вообще. Ладно, ну мы к своим этим международным делам. Короче, да, я ему это объяснил. Я говорю, да, вот у нас есть теоретик. Ну, началось все, кстати, с того, что у нас была идея сделать встречу на пляже, там, чтобы он нам что-то рассказал про СВО, какие-то свои. В общем, профессор как-то говорит, не самое удачное место, открытое, кто-то может подойти, что-то услышать. Ну, это да ладно. Короче, я понял, что он сам не хочет в этом участвовать. Ну, да ладно, я так зондировал все это вещи, пытался понять информацию. Ну, и потом я ему начал объяснять про как это все работает, что вот теоретик есть, вот этот теоретический историк, а то, что он рассматривает, оно как бы
Да, то есть оно немножко не совсем широко рассматривается, потому что с точки зрения политического контекста, то есть то, что делает сейчас Путин и его команда, и российское государство, может быть, оно все верно, понимаете? Потому что, кто знает, я ему просто начал приводить пример, вот этому профессору, о последнем ударе по Киеву, когда грохнули это предприятие «Артем», которое уже несколько раз атаковали. Оно там производит какое-то вооружение и ракеты, вот насколько вот была информация, и склад его там накрыли. И, короче, там вообще хорошо, по-моему, погромыхало в Киеве. Они, кстати, ответили потом на следующий день, вчера, по-моему. Они тоже там массовую атаку провели на Белгород, там, ну, конечно, не на военную инфраструктуру, а больше на гражданскую, ну, как обычно. Режим же нацистский, украинский, и Запад вообще, как бы, давно уже понятно, кто такой Запад. Поэтому, да, я говорю, да, вот он был за решительные действия, вот этот теоретический историк. Ух ты, молнию видели? Она была. Ну вот. Да, я эту тему начал развивать, и, короче, он там что-то подхватил и начал там, что-то у нас там замес начался, он начал объяснять, что на Донбассе, где люди жили плохо. Честно говоря, даже сейчас вот не припомню, в чем там. Видимо, он подхватил вот эту тему про политическую составляющую и начал объяснять, что политическая составляющая на Донбассе после 2014 года, она была, мягко говоря, ошибочная. Что там люди жили плохо, что там можно было сделать цветущий сад. Меня это, конечно, удивило. Сразу вспоминается вот это вот Борелевский Европа цветущий сад, а вокруг там какие-то лохи, которые все хотят в этот цветущий сад, но типа все помнят, что Борель говорил. То есть реально такое откровение, так вот. А другие-то народы все это смотрят, слушают, там Африка, там Азия, Южная Америка, цветущий сад. Ага. То есть в цветущем саде живете, ну за счет кого вы живете в цветущем саде? Кому в цветущем саде жить хорошо? И что вообще делать? Ну это так. В общем, начал профессор обвинять Россию, что Россия где виновата, что люди так сильно страдали на Донбассе. Ну, он типа по тем временам этим занимался, туда даже ездил и смотрел и общался там с той же Монтян, известной блогершей и так далее. Но так, моя горбуша, она все-таки, да, не знаю, наверное, уже скоро будет готова. А может быть уже готова. Ну ладно, пусть еще пожарится. В общем, человек сведущ. Человек участвовал в тех событиях, как-то пытался участвовать. Даже там писал какую-то записку по поводу политики вот этих договоренностей Минск-1, насколько я понял. И, как сказать-то, ну, интересно с таким человеком, честно говоря, поговорить. Там, конечно, расхождение во взглядах, но это как бы в этом и соль этой всей дискуссии в самом-то деле. В том, что у нас взгляды разные, и мы там бьемся такие, сталкиваемся, короче. Я вправо не буду поворачивать, потому что там сидит голый мужик и греется у костра. Да, он постоянно здесь ходит, странный тип, поэтому мы, ну как бы, мы ж не будем никого такого показывать. Мы эти этические, у нас этический категорический императив. Если нельзя, значит нельзя. И зачем вообще? Ну, неважно. Ладно, в общем,
Короче, там он начал объяснять, что там... Я ему говорю, ну, конечно, честно говоря, куда мне против, скажем так, профессора, более того, специалиста по международному праву. Я ему говорю, слушай, вот ты же сам специалист по международному праву, а как Россия могла туда входить и делать там цветущий сад, если... Ну, я там немножко ошибся в одной шняге по поводу... ну это было не относительно Донбасса, кстати, это было относительно Южной Осетии и Абхазии. То есть я сказал, что недавно они запрос делали насчет независимости, а Россия как бы из политических мотивов, чтобы не портить отношения с Грузией дальше. Это, кстати, привело к своим каким-то, вот как вы видите, сейчас там Грузия, у Грузии там расхождение полное с Америкой и с Евросоюзом. То есть их там исключили из различных программ. Это как раз вот это вот то, что я считаю, что Россия очень зряче сделала, что то есть я сказал, что она не признала независимость, я был неправ, он посмотрел тут же и сказал, что независимость там уже давно была признана, в 2008 году. Окей, там было немножко другое. Они, там как кто-то из этих республик, может быть, Южная Осетия или Абхазия, пытались, по-моему, Южная Осетия, пытались вступить в Россию. Ну и Россия как-то так мягко это отвергла, скажем так. Я говорю, что мне тогда было понятно почему, потому что был фактор Грузии. То есть не хотелось России с Грузией портить, наоборот. То есть нам Грузия-то нужна вообще-то, потому что да, в принципе, любая соседняя страна, с ней нужно мир, и братство, и торговля, и сотрудничество. Я вот абсолютно согласен, тем более с Грузией. Хотя у нас и была война с ненормальным Саакашвили, но, ну, в общем, тема-то, да. Я имею в виду, что я здесь, в основном-то я не ошибся в своей мысли, что там Россия, там опять молния была, Россия не стала, получается, включать в свой состав, и не просто так, в самом-то деле. Мы теперь результаты-то эти все видим. Я перевернул мою рыбу. И в самом деле разумная политика — это как раз речь о войне и мире, о войне и политике. Вот здесь политика, она сработала, скажем так, потому что понятно, что сейчас происходит с Грузией. Она скоро вообще повернется в сторону России. Причем, понятно. Ну, вот там прям такие глобальный разворот идет после того, как США и ЕС там закрывают все как бы сотрудничества, скажем так, полезные, с помощью которого они могли контролировать Грузию. Ну так вот, да, ну с этим разобрались. Я имею в виду, что я признал, что да, ну хорошо. Факт у меня был, немножко ошибся в этом. Ну, в общем, я ему говорю, слушай, ну ты же специалист по международным отношениям. А как вот Россия, она хорошо. А тогда эти республики ДНР и ЛНР, они были даже не признаны, даже России были не признаны, если что. Как раз вот по политическим мотивам. Он начал мне это предъявлять, а как бы, ну, а почему не были признаны? Ну, тоже, на самом деле, очевидные вещи, потому что, если вспомнить, Россия тогда вообще была связана очень сильно политически, очень сильно зависела от мнения Запада, скажем так, потому что и там боялась вот этих санкций. Ну, как боялась санкций? Ну, можно сказать, боялась, можно сказать, что... Потому что, более того, механизм санкций использовали очень хорошо. Их постоянно вводили, да, это постоянное давление. А сейчас уже столько санкций ввели, что... Там, кстати, еще могут ввести санкции, но
дело в том, что Россия все больше и больше и больше и больше освобождается от вот этого влияния, когда от влияния, от давления вот этого Запада, когда они уже столько ввели санкций, и сейчас Россия уже может вести намного более независимую политику международную, независимую от вот этого тлетворного Запада. Поэтому, да, я вот это все пытался объяснить, что вот по тем временам республики не признаны, как ты будешь в них что-то развивать. И банки туда не хотели входить. Во-первых, потому что они санкций боялись, тот же Сбер. Ну, понятно, что санкции вводят, на Сбер это оказывает нехорошее, на банки оказывает очень нехорошее влияние. То есть, понятно, что оттягивали долго этот срок, а потом были санкции все введены, и все уже туда пошло. То есть, и политически мы уже более свободны стали. То есть, уже можем какие-то вещи делать. Поэтому все логично. То есть, я в самом деле в какой-то степени с ним согласен, что что-то надо было делать с этим делом. С ДНР, с ЛНР. Что-то там развивать, не знаю. Как-то улучшать жизнь людей. Вот с этим я согласен. Но, понимаете, да, то есть то, что там очень много оттуда воровали, я тоже могу, так сказать, поверю ему, что там и станки увозили с предприятий в Россию причем. Все это понятно, то есть когда это переходит в такое неконтролируемое такое государство, полукриминальное, то там много людей и групп всяких, которые на этом поживиться могут. Ну, его основная мысль была, что, ну, это вот с разрешения России. Ну как с разрешения? То есть, опять же, и там у нас вообще мы столкнулись-то относительно того, что я говорил, что Украина там оттуда ушла и обеспечила людям такую жизнь. Ну, по факту это так и есть. Там ушли банки, перестали платить пенсии, начали там что-то им отключать, там, не знаю, там прям откровенно давили экономически Донбасс. Куча фактов про это. Все есть в интернете, в истории. И мне вот обвинение России в этом смысле, что жить стали хуже из-за России. Ну, он там приводил пример. Ну, конечно, а если там вот Россия контролировала. Но он, кстати, тоже признал неправоту, когда он сказал, что Россия оккупировала территорию. Я ему говорю, слушай, а где это, кто это вообще признал, что Россия оккупировала территорию вот по международному праву? И он признал тоже неправоту, он сказал, хорошо, не оккупировал, но были документы, что Россия контролирует эту территорию. Но это разные все-таки вещи. Поэтому одно дело контролировать, другое дело делать там, что хочешь, делать из страны, там, из земли, там, цветущий сад или там обворовывать, там, позволять разворовывать эту территорию, скажем так. Так что, ладно, я уже очень много говорю, хотя у нас, конечно, там заруба была интересная. На этом я заканчиваю. Себя тоже покажу. Буду есть свою рыбу. Горбушу. Воу, настоящая горбуша. Вкусная. Воу. На костерке. Супер. Все. Всем до свидания. Всем желаю мира, добра. Мирного неба над головой. Самое главное. Чтобы и поменьше верить в утопический райский сад Запад, что Запад его приносит. Они все делают только для себя. Все, всем пока.